Доброго времени суток, мой уважаемый слушатель. Эта рубрика называется «Работа над ошибками». В этом разделе я выкладываю фрагменты со своих тренировок, показываю, как мы улучшаем технику и учимся играть с моими учениками. Здесь я указываю ключевые ошибки, как их устранять и даю советы, как это все тренировать. Поэтому подписывайся на мой канал, чтобы не пропустить новые выпуски каждую неделю. Это тренировка с начинающим любителем. На данном видео мы настраиваем технику наката справа и передвижения. Основные правила применимы также и к остальным ударам справа. На первых шагах тяжело контролировать свое тело, поэтому мы всегда начинаем изучать элемент по частям. Это применимо ко всем взрослым любителям. Вначале мы настраиваем замах и положение локтя при ударе. Потом подключаем корпус, потом ноги. Затем мы начинаем соединять части тела между собой. Ноги плюс локоть, затем ноги плюс корпус и так далее. Почему так, а не все сразу? Все просто. На начальном этапе мы можем удерживать в сознании 1-2 двигательных действия на движущийся объект. И это отчетливо видно при исполнении. Ведь, например, замах — это не просто подставить локоть, это правильно разогнуть его под углом 90 градусов, потом, чтобы он смотрел вниз. И рука двигалась вокруг оси, а не вперед, как многие любят вталкивать мячик в стол кистью. Плюс начинающим обязательно нужны тактильные якоря. Что это такое? Это когда, чтобы сделать полноценное движение и сократить максимальное количество ошибок при обработке мяча, допустим справа, я учу доводить движение до брови. Зачем? Это касание приучает всех доводить движение до конца и создает целостность. И вот у нас уже появляются две контрольные точки для удара справа. Первая — это фиксация локтя под углом 90 градусов и открытая ракетка. И окончание касанием запястья левой брови у правши. Так мы получаем более ровное и понятное движение по ощущениям. От этого затем настраивается вся рука. После того, как руку мы настроили, добавляем плечи и работу корпуса. Основная ошибка, которая бывает у начинающих, это игра одной рукой и опускание плеча вниз-вверх, вниз-вверх. Нет, мы должны сохранять равновесие своего корпуса и выполнять разворот вдоль стола с давлением вперед. Не должно быть, что на замахе плечо опустилось вниз, а потом взлетело вверх. Так вы потеряете равновесие и устойчивость всего своего верхнего плечевого пояса. Поэтому плечи держим ровно и разворачиваем тоже, чтобы произвести накат справа корпусом. Перед ударом движение начинает левое плечо, а затем только рука. Если вы сыграли рукой, а потом довернули корпус, то он у вас не работает. В ударе все работает от крупных мышц и частей тела к более мелким. Так движение становится более компактным и сильным при тех же усилиях. После того, как разобрались с корпусом, мы начинаем соединять замах и удар с работой корпуса. Самое важное — научиться делать замах корпусом, а не рукой. Если выполнить замах корпусом и просто подставить руку под углом, у вас на это уйдет меньше времени и станет его больше перед предстоящим ударом. Корпус дает плотность и силу удара, плюс помогает сохранить равновесие и переключиться на удар слева по необходимости. Ведь если вы оставите корпус при ударе на полпути, то слева вы уже не сыграете полноценный мяч. И да, слева тоже работает корпус. Потом мы оставляем руку и начинаем работать с ногами. Ноги должны тоже работать больше вокруг таза, а не перекатами. Перекат добавляют при развороте на впереди стоящую ногу. У начинающих обычно две противоположные ошибки. Они либо просто крутят тазом, либо пытаются сесть на шпагат в каждом ударе. Нет, эти два переноса работают вместе. Они эффективны, когда работают в одном ключе. Ведь если вы будете просто крутить таз, то мяч впереди себя вы, скорее всего, ударите в сторону. А если просто вперед, то не успеете на следующий удар, так как провалитесь впереди стоящую ногу.
Поэтому ноги настраиваем изначально. Разворот в тазе на замах, поворот в тазе перед ударом и давление во впереди стоящую ногу в окончании удара. После того, как мы создали в голове образ всех звеньев в ударе от замаха до работы ног, мы начинаем двигаться в обратном направлении. Мы начали сверху вниз, чтобы создать представление о том, как все работает при ударе. После этого мы делаем акцент на ноги, если вы не хотите стоять на месте до конца своей спортивной карьеры. И мы начинаем работать ноги и замах, затем ноги, корпус, замах. И так мешаем между собой. Главное, чтобы все начиналось с ног. Если с ногами не выходит, мы снова разбираем зоны, которые у нас гуляют, либо расшатаны, настраиваем их и снова подключаем к ногам. И так до тех пор, пока не появится чувство движения у ученика. И параллельно добавляем упражнения на перемещение и стабильность, чтобы игрок даже неправильным движением развивал чувство пространства, времени и мяча и мог лучше управлять своим телом. При перемещении надо четко запомнить, как работают и толкаются ноги. Для многих приставной шаг вправо-влево это вообще что-то нереальное. Но буквально 10-15 минут повторений и ноги начинают слушаться. Необходимо запомнить, что сдвинуться влево мы толкаемся правой ногой, затем левой. А чтобы сместиться вправо, мы вначале делаем шаг левой и потом правой. Начинать обучение необходимо с приставного шага. Он самый простой и помогает быстрее почувствовать ноги. Не надо сразу переходить к прыжкам. Вы можете научиться неправильно прыгать на мячи и закрепите это в привычку. После освоения приставного шага можно начинать осваивать более сложные перемещения у стола. Поэтому всегда соблюдайте последовательность и исправляйте ошибки локально. Главное их правильно видеть, ведь иногда при движении локтя вверх может быть виновата не работа корпуса и руки, а перенос вес тела ногами. Для этого хорошо, когда вы можете позаниматься с квалифицированным тренером, который владеет многими педагогическими приемами и знаниями, как поставить движение правильно. Ведь, как показывает практика, хороший игрок не всегда равно хороший тренер, как и плохой игрок тоже не равняется хороший тренер. Хороший тренер – это человек, с которым вы прогрессируете и достигаете своих целей. Ну и главное, с каждым разом ваша техника становится похожа на технику ведущих спортсменов. Это был фрагмент тренировки с начинающим любителем. Если тебе понравилось это видео и ты узнал что-то из него полезное, то подписывайся на мой канал, чтобы не пропустить все самое интересное.